Боже, как я рад, что ты здесь! Они хлынули сюда, как тараканы! Они просто психи! А ты нет? Но я еще жив! А этих уродов я отсюда живыми не отпущу! Поднимайся наверх, босс, я прикрою тебя, а у меня просто царапина! Лифт уже спускается! Не выпускай отсюда никого! Джеки, это я, Винни, не стреляй! Боже мой, босс, тут сумасшедший дом. Тетушка Сара в бронированной комнате. Нам надо быстро наверх. Поднимайтесь, а я прикрою снизу. Привет, Джеки! Похоже, хороший день! Это они все придумали, все они так. Они придумывают и свалят, а нам потом разбираться. Мне разбираться-то. А я тут ни при чем. Шел себе по улице и раз, что это за фигня такая? И почему именно я вечно во что-то вляпываюсь? В следующий раз только они меня и видели. Джеки! Слава богу, ты вернулся! Тут просто жопа! Скажи мне, Джонни, с кем я веду войну? Судя по печати, которую нашли у Свифти, мы воюем с братством. Чего? Это они изначально владели тьмой! Братство — это святой долбанный грааль тайных обществ! Во главе стоит некто Виктор Балента. Их верховный жрец и босс. Он плохой парень, сечешь? Да, я его видел. Он попытался вытянуть из меня тьму какой-то странной штукой. Это может только одна вещь. Извлекатель ангела! Боже, я думал, он сгинул навсегда! Зря надеялся. Это что? В этой хрени братство раньше держало тьму. Его создали тысячи лет назад очень темной магией. Он может хранить темную сущность. Может вырвать ее из кого бы то ни было. Это мощная дрянь и опасная. Хреново, что братство нашло его. Очень хреново. Если братство получит тьму... Я не знаю. Это не к добру. Ладно, я все понял. Так, ты сиди тут, а я вставлю этим ублюдкам по полной. Джеки, боже, как я рад тебя видеть! Они напали так внезапно! Они прорвались в кухню! Босс! Это что за уроды? Я ничего подобного в жизни не видал! Джеки, надо подняться к тете Саре. И вот еще. Осторожней там. Ты тоже, Винни. Береги себя. Вперед! За дело! Убей их! Отомстим! Вон там, иди! Да ты правда попал!
подручных покрупнее не нашел. Прикрывай! Беги! Куда умелся? Пристрелите уже мясо! Хватит прелюдий, пора!